Доброго дня, це телеканал Соціальна країна. Сьогодні будемо знайомитися з волонтером, який отримав орден. Це висока нагорода, який на сьогоднішній день третю добу вже не спить. який територіально знаходиться, як вона каже, в зоні АТО не у Дніпропетровську або в інших містах України, і яка здається за місяць назбирала мільйон гривень. Ми зараз все перевіримо. З нами сьогодні Тетяна Речкова, член волонтерської організації. Криля Феникса, доброго дня. Добрый день. А, мы вас знаем, ну просто как звезду, наверное, волонтерского движения в хорошем смысле этого слова. Вот со словами там благодарности и восхищения а, и а, с тем, что Хотелось бы, наверное, сначала все-таки сказать слова благодарности и слова соболезнования. Вы в результате антитеррористической операции в августе месяце потеряли мужа в зоне АТО. Вот. И поэтому мы вам сочувствуем и желаем вам, чтобы у вас были силы, чтобы возле вас были все равно сильные люди, чтобы вас поддерживали и чтобы, несмотря на все сложности в этой жизни, вы всегда находили ну, возможность и веселиться, и улыбаться. И даже если три дня не спишь, то все равно, все равно иметь какое-то хорошее настроение. Да, это. Вот. А, это действительно так, что вы вот за месяц собрали миллион гривен, купили на них все необходимое для бойцов из зоны АТО и все им туда сами отвезли. Да, это так. И дальше я просто перестала считать эти средства. То есть у меня к сожалению, нет времени да, заниматься такой работой. У меня есть заказы, и я вижу на месте, что нужно ребятам, и, собственно, из этих соображений, да, потому что я все время с ними, и я как-то вот закупаю, то есть, чтобы лишних денег не потратить. Угу. А, ну, это шутка, да? Мы сегодня просто раз ä, говорили вне эфира с Татьяной, то есть вы откуда территориально? Там, с Днепропетровска? Дани... С Днепропетровска, Днепропетровска. Да. вообще прописка Днепропетровска, Днепропетровская, да, да, но Татьяна сказала, что я из зоны АТО, я там бываю. Мы сейчас слышим да, да, живу почти, почти скептическое настроение по поводу перемирия. Оно там на самом деле есть? Его а... там нет. Угу. Ну, то есть вот я только вернулась оттуда, не буду называть точки, где я была, да, потому что как бы вышли сепаратисты на наше руководство и попросили перемирие. То есть стопа огонь там с определенного времени. Буквально прошло пару часов и... Нашли наводчика, который mm -hmm. разведчики привезли его то есть и по нам начался очень мощный артиллерийский обстрел. То есть перемирия там вообще нет. они в панике начинают кричать о перемирии только когда несут очень колоссальные жертвы, либо им взрывают какие-то там склады боеприпасов, либо у них заканчиваются боеприпасы собственно тогда они мы идем на перемирие с их стороны его нет. Вы на своей машине доставляли груз. Сейчас, наверное, уже как-то все изменилось. Я так понимаю, что была одна машина. Я видел видео в ютубе, и вы говорите, ну я одну машину там засветила, мне уже на ней ездить нельзя. Ну, То есть кто -то... Там дальше, даже вот скажем, не засветила, потому что там только туда заезжаешь уже любая машина засвеченная, да? Просто это было еще в начале лета, uh -huh. она у меня поломалась в очень нехорошем месте, мне пришлось ее самой толкать с мостика под минометным обстрелом. Но как-то она больше нормально не функционировала. И вот Филатов Борис Альбертович и люди сбросились и купили мне машину такую проходимую по полям. И теперь вы все равно сами, вот буквально вот за рулем, вы все делаете. У нас есть фотографии, мы взяли их с Фейсбука, и если сейчас редактор готов их показать, то мы их потихоньку покажем, а вы просто прокомментируете. Это не совсем те фотографии, если есть... Это со следующего гостя. Вот. Нам бы фотографии, где Татьяна Рычкова. Вы же явно не поете, да? Нет. Нет, и на гитаре тоже не, не, не играете. А вообще... Я знаю, что место для хулиганства, ну такого веселого, все равно есть. 7 октября у вас был день рождения. Да, и как-то вот те, кто сейчас обороняет Донецкий аэропорт, да, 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 да. какой-то наспор, да, там пошли? То есть вот а доставите нет, нам тортик туда. Нет, они не наспор пошли. Получилось так, что мне надо было прибыть, ну, по вопросам моей бригады в командование то и меня вызвали на мой день рождения, сделали мне сюрприз Сказать. Я долго добивалась от муженка, чтобы нам придали танковую роту, потому что у нас БМД алюминиевые. И генералы в шутку подарили мне мишек, потому что танки называют мишками. Они мне подарили пару медведей, вот, и сказали, что, ну скоро соберешь на танковую роту. Они меня поздравили, ну, я там решила кое-какие вопросы, вот. И были ребята 79-й, которые в ту же ночь выходили на Донецкий аэропорт. Uh -huh. и, и говорят, ну, вот, чем мы выходим, «Танюха, мы на стене пишем «Знюхай тебя», а только она говорит С тебя ж тортик». Я говорю, да не вопрос. Вот они написали, маршал выложил в Фейсбуке, я им купила 4 торта. А каким образом физически доставить в Донецкий аэропорт? Это категорически нежелательно вообще. Рассказывать? Ну, не, не рассказывать вообще категорически нежелательно. Очень много волонтеров, uh -huh. э, медиков рвутся туда, но это опасно в плане чего? Даже, ну, мы не совсем нормальные люди, да, как бы мы уже привыкли с самого начала АТО, мы знаем, где откуда стреляют, где разрывы, по нам, не по нам. Вопрос не в том, вопрос в том, что там ребята работают, у них постоянные бои. Uh -huh. Они будут отвлекаться, ну, переживать за этих людей, которые прибыли к ним, и, собственно, будут могут Серьезная проблема у них возникнут а вы вас называют ангелом-хранитель 25-й Днепропетровской э, бригады да. э, десантников. Да. Сейчас бригада вернулась. Мы видео видели, ви видели видео, как их встречали, все было да, очень да, радостно. Это был титанический труд по выводу этой бригады, потому что нас не хотели отпускать, но ну, как бы А, а мы же здесь по эту сторону экрана, мы же это воспринимаем ну, как вот пришла бригада, и все ее радостно воспринимают. А в чем там была такая проблема? Ну, есть... потому что проблема в том что что, собственно, 25-я, она была в такой ключевой точке, у нас сейчас есть такие места, да, откуда постоянно идут атаки, да, и сепаратисты хотят захватить там, развязки Дебальцева и все остальное. Они стояли конкретно там, на Дебальцево. То есть менять их было неким. Ну, из-за этого были ребята там уже по 7-6 месяцев, многие не видели своих детей новорожденных, Постоянно под штурмы, обстрелы, ну очень тяжело это психологически, но они нормально держатся, но они десантники, но уже техника была в ужасном состоянии после взрывов, там, стрельбы, то есть и надо было уже выводить бригаду, ремонтировать технику, собственно мы очень долго ждали, кто придет нам на замену, да, и никто как-то сильно не рвался. Но замена сейчас пришла. Пришла, да. Двадцать пятка наведнула А Обновление вот это, оно происходит реально? Вы же как-то вот это контролируете? Вы там... Я, более того, и технику выбиваю, и все на свете делаю. Поэтому как-то... Ну, обновление в плане чего? Ребята, во-первых, отдохнут. Это раз. Там хотя бы 15-10 дней этого отпуска увидят семьи. Во-вторых, у нас моя облдержадминистрация за свой счет сейчас будет ремонтировать полностью всю технику, которая у нас есть. Но это по мере возможности, потому что на некоторые машины вообще уже не, не существует запчастей. Ну, как а, мы слышали, что там она будет оснащена новейшим вооружением. Будет, да, будет. Да. Бегала долго, да. Будет новейшее вооружение. Нет, просто хотелось бы. машины. Это это серьезно, да? Это вполне серьезно, да. Мне пообещали, как бы, ну посмотрим. Обещание в ноябре, что они будут поступать к нам в бригаду, уже есть штатное расписание, в каком батальоне что будет, но пока еще ничего не поступило. Вы получили орден княгини Ольги второй степени. Третий. Третьей даже степени 3. А, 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 а есть разница первая, вторая третья степени сначала Чем? получать третий потом второй потом первый потом кавалер угу. а, наивысшая <къем> награда на самом деле для вас я бы даже сказал наверное больше моральная вот вы понимаете вот все вот душа просто вот мед это это хорошо <къем> ну мне орден как таковой приятно спасибо большое <къем> но как бы я его должна была давно получить, он еще в августе месяц, но я и в Фейсбуке везде написала за орденом не поеду, пока 25 не выведут. В общем, шантажировала всяческими методами, ездила. Вот, ну, у меня самая высшая награда это то, что они возвращаются живыми. Живыми и к своим семьям. Потому что я знаю очень, я уже всех знаю, всех, кто у меня воюет, всех сестер мам звонящих, жен, детей. Ну, это очень тяжело, когда yeah. теряешь друзей, из звонят их жены и вот мы с ними встречались совсем недавно это очень тяжело поэтому для меня самая большая награда чтобы они все вернулись живыми. 25-я сейчас находится под Днепропетровском, да. а вы все равно говорите, что вы все равно ездите. в Мне зо... надо, да, конечно, мне э, во-первых у меня там есть еще группа одна, которой я помогаю людей, да, не буду называть каких они такие специальные очень люди, вот. И как бы там командование АТО, там штаб АТО находится, мне туда надо ездить, ну, по, опять же, вопросам 25-й бригады. Ну, плюс в разведку ездила, по всем моим таким ощущениям, что 25-я будет следующая на замену 79-й uh -huh. в аэропорту. Поэтому как бы немножко съездила, посмотрела, что там происходит. Сейчас, ну, вроде бы нам говорят, что перемирие, и якобы там российские войска отходят от границы. На ваш взгляд, к чему это идет? Конфликт замораживается потихоньку, или все-таки мы потихоньку отвоевываем, завоевываем нашу территорию, или все-таки мы как-то стоим на одном месте? Что, что происходит на самом деле? Ну, я бы не сказала, что мы, во-первых, стоим на одном месте, во-вторых, это ж будет линия. То есть, граница, uh -huh. грубо говоря, да. Миссия ОБСЕ была вроде бы позавчера или вчера, позавчера. И вы знаете, по этому Минскому соглашению они должны отступить на 15 километров. Ну, линия проходит по Донецкому аэропорту. То есть, это, грубо говоря, Донецк. Но что-то мне подсказывает, что они не освободят Донецк. Вот. То есть, как-то бои, наверное, будут еще продолжаться. А российские войска, они отходят с техникой, но они отходят и приходят с новой, понимаете. Они <говорит> просто делают ротации, грубо говоря. Нет, ну, как бы уже много чего мы там зачистили, да, освободили. Ну, вот самый важный вопрос будет, где будет проходить эта линия. Что сейчас, какая есть необходимость бойцам? Что им нужно в первую очередь? Сейчас вроде бы приказом президента будет меняться это забеспечение, uh -huh. да, вот перечень. Вообще необходимо очень сильно термобелье. Оно вообще не входит в перечень, есть там какое-то белье. Форма, в принципе, неплохая. Берцы желают лучшего, то есть нужна будет обувь. Нужны будут термобелье, нужны будут зимние спальники, они бешено дорогие. <свят> То есть ну, людям надо будет и на бетоне, и на земле спать. То есть этого точно не будет. Ну, военные буржуйки выдадут, но я поспала пару ночей <свят> с военной буржуйкой в ноль минус один. Это, конечно, вообще ничего не греет. То есть надо будет еще обогревать как-то палатки, места дислокации. То есть надо будет что-то закупать, типа а, в, все ваши реквизиты есть на фейсбуке, на фейсбуке, то есть, да, все карточки, ничего не заблокировано, все счета одна, есть. Одна карточка заблокирована. У меня товарищи сепаратисты каждую минуту пытаются снять деньги с нее. То есть быть. они как? Они как-то вот взламывают. Ну, взламывают, да. Но это уже у меня вторую неделю, там разбираются службы, uh -huh. где откуда идет эта атака, но карточка, которая у меня на фотографии за спиной на Фейсбуке, да, на обложке, та да, действующий. А в вашу сторону, ну вот там карточки блокируют как-то. Есть какие-то угрозы, там телефонные звонки? Ну это было. Сейчас уже. Сейчас уже нет. Сейчас такое впечатление, что ну, к нам приходят волонтеры и говорят, что сейчас народ как-то расслабился, вроде сильно, да, да перемирие, вроде бы как-то так вот все ничего не там не движется, никто не наступает, ну, донецкий аэропорт там обороняют и в общем-то все. Мариуполь вроде бы первую линию выстроили там обороны вторую достраивают третью, в Мариуполе организовался свой батальон, если я не ошибаюсь, святой Марии, по-моему. То есть как-то вроде бы вот так ситуация как-то стабилизировалась и и народ вроде бы расслабился. А на самом на деле? На самом деле ничего там не стабилизировалось. Бои идут буквально каждый день в этих ключевых местах. То есть постоянно. Люди находятся в кошмарных условиях. Именно очень холодно, сыро. В аэропорту все на бетоне. Все это, сквозняки сумасшедшие. В Дебальцево это все низина, холод. Ну, это очень тяжело. То есть атаки происходят каждый день со стороны сепаратистов. Каждый день, то есть они воюют каждый день. Угу. Ночь. А связь сейчас э, со штабом, э, а то она налажена, налажено, действия да. все скоординированы. Скоординированы совершенно верно. По я... сравнению с летом, да, допустим. Да, так точно, да. Потому что я вот езжу, смотрю, то есть я вижу это со стороны не военным взглядом, да, скажем, а как ну, обычный обыватель, штатский, и мне кажется, что я с моей стороны как-то виднее, да, у них там свои какие-то там приказы, понятия, вот. Но намного скоординирование намного лучше действуют, намного лучше, то есть работают намного лучше по сравнению с летом. Плюс у нас люди, выходили на зачистки на два дня, а их оставляли там на месяц. Uh -huh. То есть люди брали с собой из там, базового лагеря какие-то необходимые вещи, но в маленьком количестве. Поэтому мне приходилось туда ехать под пулями, вести личные вещи, доставлять что-то еще им да, необходимое. То сейчас уже как-то дают людям отдыхать, уже ротации каждую неделю. То есть меняют их и возвращают в базовые лагеря. То есть люди не настолько сильно устают, но поменялось многое, да, и в лучшую сторону. В, лучшую. А в лагерях как вообще солдат отдыхает? Вот какая-то есть ну, возможность выспаться, это понятно, это, наверное, mm -hmm. с, Нет. Ну, в окопе с, можно выспаться, с, да. С, а, самое первое. А вообще есть какой-то вот переключение с военной операции на какую-то мирную жизнь? Что Там не получается переключиться, потому что по базовым лагерям идут постоянные обстрелы, то есть артиллерии. Там, ну, очень это тяжело, но у ребят очень такой специфический черный юмор появился. Как-то так и не переключается. Многие сидят в окопе, смотрят фильмы, провели туда электричество, uh -huh. читают книжки как-то так, да. Сегодня, буквально вот перед нашим эфиром, у нас оператор пересматривал фильм «Место встречи изменить нельзя». Он говорит, что я понял, что в детстве я видел его какими-то отрывками. Какие фильмы там в окопе наиболее популярны? Если честно, они там про войну в основном не смотрят, там смотрят каких-нибудь трансформеров, что-то такое детское. Даже я один раз увидела какой-то фильм про фею, я его не смотрела, но в общем какой-то такой. У есть нас есть, проблема, а, есть небольшое видео, которое мы можем а, показать. Оно называется а, «Воины добра" на песню группы Ляпис трубецкой И что приятно, и Татьяна Рычкова там тоже есть да? на фотографии. Да, вы являетесь, ну как бы вот одним из героев этого фильма, который посвящен и бойцам АТО, и волонтерам, и всем, кто принимает и поддерживает участие, а, принимает участие в АТО и поддерживает участников. Давайте посмотрим. А, я думаю, что мы сначала можем показать показать вот так на большом экране а потом уже на э, плазме смотрим Дальше уже будем смотреть его э, на плазме. Настроение вообще, вот э, всю, большинство видео, которые мы видим в Ютубе, э, мы видим э, улыбающиеся лица, э, все хорошо, с автоматами на перевес. На самом деле, вот есть э, там уверенность, какой-то оптимизм, там боевой дух, заряд и, и так далее. Абсолютно сказать. да. Там остались люди, которые ну, с, самого вот. начала, э, с самого начала. С самого начала то... И эти люди, они много вот там добровольцев, ребят, они уже научились воевать, да, как это не, не ужасно звучит, да, они уже такие боевики. То есть у них, вот они даже вернулись, они совершенно другие. По сравнению с тем, как они уходили, я их провожала еще в самом начале. Они команда, вот понимаете, они друг друга всегда поддерживают ну вот у них какой-то братский дух появился очень сильный и они друг другу должны доверять собственно потому что они прикрывают друг другу спину. но боевой дух очень сильный и остались самые такие самые надежные самые хорошие мне там мне там легко потому что там есть враг да белое и черное там нет вот серого Ты знаешь что это твои друзья ну, надежные люди когда возвращаешься сюда то, конечно А изменения э, в ваших друзьях произошли в лучшую сторону или все-таки война меняет человека на ваш взгляд не в лучшую сторону лучше. в лучшую сторону лучше они стали они были настоящими стали еще лучше. Мы также разговаривали с волонтерами и говорят, что вот хорошую роль выполняют, ну как по-советски говоря, политруки. То есть есть, ну роли эту берут, наверное, на себя там младшие командиры. Действительно ли есть в во взводах и там батальонах, Конечно, есть, да, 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 которые, которые занимаются по, по работе с персоналом? Угу. военный HR. Да, но я хочу сказать, это все зависит от бригады. То есть, э, они воюют также с ребятами, то есть, как бы связистые политруки, по идее, должны работать с персоналом и со связью. Но у нас как-то так получается, что мы воюем все время mm -hmm. политруки, поэтому роль психологов и политруков выполняю я, собственно. Потому что я с ними живу, они приходят ко мне пить кофе, там, общаются, ну, им как бы немножко легче, да, и у нас плюс еще капеллан был. Mm -hmm. с нами все время. Очень такой боевой капеллан. Он был и в Ираке, и кругом. И, конечно, хотелось бы, о чем просит мой комбриг, чтобы все-таки официально вели капелланов, бригады, потому что они очень сильно помогают. А вы туда привозите им вещи, там теплые спальники и так далее. А обратно оттуда что-то есть? Письма? или? Постоянно письма, передачки близким, то есть ребята передают там родным деньги те же самые да потому что они собственно им там не нужны uh -huh. вот письма женам ну очень много всего Каким образом вообще удается убедить или вы не убеждаете людей? Каким образом вот собираются эти средства? Только вот на Facebook вы разместили свой счет и говорите, что вот надо, и люди просто перечисляют средства да. и все. Кто-то вам помогает, там, я не знаю, международные организации. Конкретно как, мне нет. Какие-то партнеры есть еще в каких-то бизнес Днепропетровский, там, под Днепропетровском? Ну, вот сейчас помогала и ну, поможет да, с ремонтом техники. там. И мы хотим в бригаде аллею памяти. Ну и плюс там казарма у нас в отвратительном состоянии. Это просто ужас. Страшные фотографии показывать в советских времен. Ребята там что-то за свой счет ремонтировали. Но ну, государство очень мало выделяло денег на, угу. на армию. Вот Отремонтируют казармы, сделают нам аллею памяти и отремонтируют технику. Это очень... Очень много. Это, ну и сейчас звонят бизнесмены некоторые. Я пытаюсь купить обувь зимнюю, то есть это... потому что это очень важно. Ребята будут болеть, она должна быть удобной, должна быть теплой, легкой, да? не должно ну, удобно двигаться. В общем, мы выбрали одну модель вот пытаюсь сейчас найти спонсоров. А в чем сложность? Кто вам мешает? Что вам мешает? Ну, кризис. Кризис в стране. Сейчас бизнесу тяжело. Uh -huh. То есть пытаемся, ну, скорее всего, вот, будем основную массу пробовать из Минобороны. То есть то, что положено брать. Та же форма неплохая, да. Что-то еще будем. Как-то будем менять это. Будем выбивать все возможное из, да, министерства, из министерства, министерства, обороны. Но почему, если это есть, мы должны тратить народные деньги? Да? Мы будем брать, покупать то, что не может купить Министерство обороны. Вообще надо добиваться, чтобы оно могло все купить. Сегодня о жизни в АТО говорили с Татьяной Рычковой, член волонтерской организации «Крылья Феникса». Спасибо вам большое. Спасибо. И удачи, и силам, и терпения. Спасибо. До телеглядачев на телеканале «Социальная краина» мы обовязково еще повернемось.